Итак, я включаю плеер и слушаем. Урок первый. Привет, ребята. Сегодня мы будем знакомиться. Но только знакомиться мы будем по-английски. Договорились? Да. Привет, Маша. Привет, Даша. Привет, Саша. Привет, Лера. Привет, Дианочка. А по-английски слово «привет» звучит как? Ну, конечно же, вы знаете. Hello. Hello, Даша. Hello, Саша. Hello, Diana. Hello, Lera. У нас даже есть песенка, посвященная этому слову. Давайте еще раз повторяйте за мной. Hello. Привет. Hello. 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 Привет. Повторяйте, повторяйте. Hello. Hello. Давайте послушаем, как это слово звучит у английской девочки. И повторяем за ней тоже. Hello. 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 Успел? Да. Ну, давай еще раз. Hello. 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 Ну вот, мы готовы петь вместе с девочкой. А слова тут песенки очень простые. Hello, hello. Привет, привет. Hello, hello. Привет, привет. Hello, hello. Привет, привет. Hello to you. Ну, конечно, у меня не так здорово получается, как у тебя. Давай вместе подпоем, а потом ты самостоятельно споешь эту песню. Hello. Hello. На следующем уроке споем новую песенку. Hello.